Слухай, Олег, от що ти цікаво останній час прочитав? Ну, останню з таких захоплюючих книг я прочитав книгу Паула Коельо П'ята гра. Угу, я також читав. Ага, цікаво, цікаво, Ну, я так, я особисто так постійно намагаюся щось читати. Слухай, але дійсно ну, от, на наш час дуже важко. Це було. Досить складно. Да. Я думаю, про це варто саме сьогодні. Поговорити. Хороша тема. Та. Ми вас вітаємо на передачі Є проблема і з вами ведучий я Щербаню Артем. Та я Олег Алєксєєв. І знову нагадуємо, що програма Є проблема це е, програма, коли ми разом з вами говоримо різні цікаві проблемні теми, не дивлячись на те, яких ми релігійних, політичних чи національних уподобань ми намагаємося поглянути на них через духовну призму. І сьогодні ми таку замітку е, приготували, яка відображає, про що ми хочемо поговорити. Заметка называется «Украинцы не читают». Украина стала европейским аутсайдером за количеством людей, которые читают книги. Через відсутність моди на освіченість старі бібліотеки і високі ціни зникла традиція читання, а значить, під загрозою вміння нації критично мислити і творчо обробляти інформацію. Пише кореспондент. За оцінками дослідницької компанії для 73% населення країни читання не є сферою інтересу а кожен четвертий українець не відкриває книг взагалі жах. Це тим більше вражає, що період існування радянського союзу регулярно присвячували час книгам за офіційними даними понад 90% населення, і гасло СРСР, найбільш читаюча країна в світі, відповідало дійсності. Відповідно, вже сьогодні це не відповідає дійсності щодо України. Ну на жаль, ця інформація справді є дійсною, і це можна побачити особливо серед молоді. Коли ми бачимо, що основна її частина справді не читає. Вони можуть слухати музику, вони можуть розважатися в інтернеті, дивитися телебачення. Але книга справді складається враження, що вона відійшла десь навіть не на другий, а далеко-далеко на якийсь план. Тому саме про це сьогодні нам з вами варто пороздумувати. І пороздумуємо ми з гостем, якого ми запросили, ця людина є. Викладачем історії, отже, йому треба було багато читати. І я думаю, що він читає і зараз. Він є пастором, і цікаво, він є керівником проекту, такого духовного проекту, який називається Що, де коли. Виявляється є такий проект, який він ідемо в цьому проекті, що люди. Відповідають на питання, що де коли з духовної сфери, з Біблії, чи, напевно, з історії, з історичних якихось даних. Ось така, така людина. На програмі є проблема сьогодні. Павло Жуков. Запрошуємо. Вітаємо, Павло. Вітаємо. Здравствуйте. Павло, ви, е, з Москви, так? Да. Да, ви з Москви, так? Так, ви з Москви. Але ми будемо так. Я так знаю, ви розумієте українську? Так. Да. То ми пропонуємо ви спокійно повідаєте російською. Якщо щось не зрозумієте, перепитуйте. Нам приємно, коли наші друзі, російськомовні чи росіяни, все-таки розуміють українською. Павло, перше запитання: відразу дайте свій коментар до тих новин, які ви щойно почули. Ну, я оцінюю уровень грамотності, який зараз питаються проаналізувати во всіх славянських государствах. То есть мы, Россия, Украина, Беларусь, я думаю, что в одной обойме, связываюсь с тем, что вот 20 лет мы тут празднуем независимость. С чем я вас поздравляю недавно. Это yeah, было. Yeah. И у нас открылись двери, у нас пошли технологии, у нас пошло масс-медиа, компьютеры, интернет и так далее. Раньше как-то особо не было, в отличие от европейских стран. И поэтому сейчас, когда получается что-то новое, мы же, как с цепи, немножко срываемся, нам хочется максимально оторваться. Поэтому я сам по себе могу судить: что я даже готов читать в интернете но... или просто по электронным носителям, но в электронных носителях всегда есть масса других отвлекающих моментов. Начиная там с кнопочки, возможность перелистать, возможность сразу открыть десяток файлов. Ну а интернет это вообще э, своеобразный такой мусорный ящик, и ты там находишь что-то, что еще не попользовали, пытаешься перебрать. То есть, ну, это реально сложно. Я по себе замечал, что да, когда я читаю электронный носитель, я читаю меньше, не так долго, я сбиваюсь, и так далее. Поэтому это и повлияло на жители наших стран и плюс еще другой момент это восприятие меняется восприятие мы стали мыслить клипово то есть нам нужна какая-то идея изображенная в виде трехминутного экшена угу. и любой человек даже в ютубе рейтинги всегда больше стоят на тех в файлах, которые 3-4-5 минут. И чем больше динамики, чем больше наложенной музыки, чем картинка там динамичнее, тем больше просмотров. Потому что я сам имею аккаунт, я создавал этот аккаунт, я слежу, где какие ролики мои идут больше. Где тысячи просмотров, где там сотенка еле набирается. Вот. Поэтому книга предполагает создание атмосферы, удобной позиции, нормальное зрение, размышления, хорошую фантазию. Если человек открыл книгу, он один, он воспринимает, начинает работать мозг. Uh -huh. Все, что он прочитал, он начинает представлять. А в масс-медиа, даже аудиокниги уже предлагают интерпретацию. Даже аудиокнига она уже интерпретирует, потому ну, что голос, там, uh -huh. звуковые эффекты все, ты уже в этом урезан. Это легче. И только по принципу легкости человек предпочитает смотреть или слушать. Книга отходит на второй план. Я сам понимаю, что это и моя проблема. Кстати, начинаю пытаюсь бороться, поэтому стараюсь книги с собой где-то брать или ставить на видное место закладочка, чтобы раз как-то увлечься. Вот э, интересно, э, как раз сегодня много поощряется людей, особенно письменники, что э, книга. Програє абсолютно сьогоднішньому розвитку техніки мас-медіа. Тобто книга якби вражена. І мені пригадується, я читав один ну, такий науково-фантастичний твір. <punished> і в книзі в цій книзі в творі було описано Майбутнє, яке дуже схоже на наше, коли після апокаліпсису виживає невеличка група молодих людей. І які знаходять якусь бібліотеку, не бібліотеку, а музей. А в музеї вони знаходять книги. Mm -hmm. І вони ці книги беруть і пригадують, що їм так коли школі розповідали про таке явище було книги. І коли вони відкривають ці книги, ці сторінки починають листати. І у них виникає таке, якби вони торкаються чогось такого історичного. І коли вони починають читати ці книги, вони ніби захоплюються. Це зовсім інше ніж там інтернет, отаке от е, на сьогоднішній день. Чи є книга взагалі читання читання тим засобом, який втративши яку, який людина втрачає свій розвиток? Розумієте запитання? Чи є книга, тут втрачається культура читання, чи є це тим фактором, через який людина втрачає свій розвиток, деградує інтелектуально, морально, духовно, чи, можливо, все-таки можна чимось замінити? Тобто, своє місце? Чи втрачає в... людина? Mm -hmm. Чи втрачая людина, не маючи книг, и втрачаючи культуру читания, чи втрачая Людена. Не думается, что само развитие нашей цивилизации направляет людей. Если у нас э, сейчас большая часть людей живет в городах с их ритмом жизни, то книга представляет собой некую другую цивилизацию: mm -hmm. да, модерн, там, не знаю, классическую науку, но не постмодернизм хочется быстро, динамично, ответ сразу и результат, в общем-то, налицо. Вот статистические данные, что в Украине, что в России, что в Соединенных Штатах говорит о том, что уровень знаний снижается и широта знаний mm -hmm. снижается. Книга же позволяла, мне кажется, как-то больше, действительно, развиваться. Я вспоминаю свои школьные годы, когда никаких электронных носителей, кроме телевизора и то можно назвать его аналоговым устройством Ничего не было. Вся, все, что я хотел узнавать, я узнавал из читаемого текста. Поэтому это фантазия. Я генерировал викторины, вопросы, загадки, шарады, кроссворды. Я пытался... Компьютера нет, я пытался сделать руками компьютерную игру, какую-то там солдатика. Это все из книг набирается и тут же начинает реализовываться. Мне не нужны какие-то носители, мне не нужна дополнительная память. Своя работает нормально, свои гигабайты задействованы. Сейчас же свои работают там еле-еле на втором пентиуме, потому что за меня работают э, гаджеты и устройства. То есть я реально по потерял в памяти, хм. в объеме информации потерял. Потому что я знаю, а, я сделаю там обзор по Яндексу, я найду информацию. И я расслабляюсь, я не, я, я не учу. Книгу же как-то воспринималось... І мені кажется, це обще універсальне влияння. Книга вот, уходить на второй план, угу. а цивілізація диктує своє. Наступне запитання. Ми знаємо, що ви є от керівником цього проєкту щодеколи. Ну, це такий церковний проєкт в рамках церкви. Він так? Да. Але у мене виникає питання знову ж таки. Ну, сьогодні церква займається всім, чим тільки можна. Церква політикою, бізнесом. У нас тут якимось такими, знаєте, економічні структури в Україні цікаві були, да, бізнес-проекти, церковні, теж, які зруйнувалися, і люди втратили свої кошти. І для чого ще й церкві, якісь, ну я не знаю, інтелектуальні ігри? Хіба церква не місце, де люди мають прийти, помолитися, поспівати, почитати Біблію, а тут ще якесь ну, шоу. Для чого це? Ну, действительно, шоу, в общем-то, не совсем близко к церкви, да? но тут несколько нюансов нужно отметить. Во-первых, если это интеллектуальная игра, значит ключевое слово это интеллект. Любой вменяемый человек, биб... читающий Библию, никогда не будет говорить о том, что Библия противоречит знанию. Любые представители классической науки это люди были с Библией в хороших отношениях. Рене Декарт, Ньютон, Ломоносов и так далее. Поэтому интеллект, я бы сказал, что культ интеллекта, это ему есть место в Библии. Соломон тот же, тот вообще пропагандирует, чуть ли не фанатик интеллектуальный, он призывает, он вопиет: ищите мудрость, ищите знания. Не просто мудрости какой-то, но и реального знания. Вот. Может стать, конечно, этой суетой, но это уже отдельная тема. Второй момент. Мы все-таки живем в 21 веке. 12-й год отметили, благо конец света не будет. Так вот, если 12-й год, и мы все говорим о постмодернизме, значит, как-то реагировать на него надо. Если люди привыкли воспринимать все через масс-медиа, то почему эту сферу мы не занимаем? Дьявол уже там впереди планеты всей. Каиниты, как всегда, впереди. Быть ну, бытие об этом и говорит. Так почему мы эту сферу не трогаем? Почему у нас остается только скамья, Библия печатная, псалмы и все. Это во-первых. Во-вторых, человек приходит в церковь почитать помолиться. И это должно быть. Как только это уступит или перестанет свое место занимать в церкви, церковь должна помереть это логичный mm -hmm. ход. Поэтому ни, ни в коей мере интеллектуальные проекты или какие-то шоу, или какие-то мероприятия, проводимые в церкви, не должны замещать или отнимать силы у основной деятельности церкви. Но наша жизнь состоит из 7 дней недели. Один день Господу, как положено. Шесть дней остаются. Это наши дни. Бог у нас с них и просил. Бог говорит, мой один день. Поэтому мы хотим еще Господу при... дать еще один день, пусть какой-нибудь там воскресенье или там пятница, не суть, чтобы в этот день заниматься тем, что нам интересно. Бог не хочет подавлять наши интересы. Бог хочет развивать наш интеллект. Третий момент. А мы привыкли воспринимать, что наука и Библия или религия – это разные две категории. Последние пару лет я поменял свое представление, изучая философию за рубежом и изучая труды Декарта. Я теперь считаю, для меня это просто жизненная кредо, что Библия – это самая логичная книга, это самая научная книга. Хотя это не научный труд по своей цели, но в ней есть такая информация, которая проверяется десятки, сотни раз. Поэтому я ставлю задачу своим проектом – сочетать знания вообще. Знание, оно универсально. Если в знании есть а, какие-то сферы между собой конфликтующие, это проблема, это возня, это детские игры. Знание, оно цельное. Если я верю в Бога, значит, под Богом все, все ходят, Бог все контролирует, значит, у него все, что цельно, едино, понятно. Поэтому идея проекта состоит в том, чтобы показать или попытаться проиллюстрировать, что Библия влияет на все сферы, что Библии есть место везде, Слову Бога есть место в любой политике, история, искусство, наука, везде есть место Богу. И как бы история жизни нашей, всех, всех людей, показывает, что ну, действительно так и есть. Сколько раз была доказана справедливость Библии спустя столетия? Так э, зачем противопоставлять? Все нау вменяемые научные лидеры, ученые, они были верующими людьми. Джордан Абруно – это хороший католический верующий был. Сожгли же свои неочи. Читали бы они Библию, они вместе с ним на костер бы пошли. Понимаете? То есть это все логично, что вера никак не мешает мозгу функционировать и делать достойные дела. Для но, но вот такие тогда вопрос. Есть много людей, которые… Вот мы сейчас говорим про интеллектуальный розвиток, про книгу. которые просто обычные люди, которые не имеют времени. Просто немає часу читати. У них клопоти, треба заробляти гроші. Е, можливо, не на одній роботі. Сім'я е, немає інтересу до того, щоб це робити, тому що життя пригнічує особливо от в наших країнах, так економічний стан, не нестабільність, невпевненість в майбутньому. Е, і... І, взагалі, от інтелектуальний розвиток, це сфера певної групки людей, які учені, якісь вони цим займаються. Люди більше, от наш час, розслабитись, от якраз телебачення, серіали. Інтелект сам, хіба от розвиток інтелекту, хіба він настільки важливий для розвитку духовності? Людина може просто, не будучи там розвиваючись інтелектуально, читаючи купу книг. отвечая на купу вопросов в стиле «что, где, когда». Быть духовной, не имея интеллектуально такого высокого развития. Я думаю, что действительно и уровень интеллекта не противопоставляется духовности. Угу. То есть не обязательно, чтобы хорошо разбираться в Божьем слове, надо быть интеллектуалом. Потому что сами библейские писатели — очень пестрая компания. Кто-то из них максимально пастух. Это весь уровень его. И не сам, возможно, он и писал, его и речи записали. Вот получилась библейская книга, которую восхищаются уже тысячелетиями. Поэтому, как профессор один сказал, Библия отвечает на вопросы ребенка и смеется над мудростью мудрецов. Поэтому, если я вижу человека, который не интеллектуал, это не повод для меня оценивать его как состоявшуюся личность, потому что он может быть замечательный трудяга, и я респектую ему, я уважаю его, я как бы слушаю в вопросах труда его, он авторитет не меня. Если человек или женщина, она замечательная хозяйка, она выполняет свою миссию. Кормящая мать, беременная женщина, заботящаяся бабушка о своих внуках это святыни. Интеллект здесь не критерий. Но все-таки в наше время, в мегаполисах, знания отводятся время, сейчас все пытаются управлять своим корочками, да, образование, одно, второе. Угу. То есть уже просто высшее заведение не котируется, надо иметь степень, чтобы что-то значить. Ну, уровень образования падает, конечно. Поэтому, раз это ценится, церковь должна иметь какую-то нишу, то есть представлять, что вот этот мы за интеллект Поэтому противопоставлення між духовністю і інтелектом немає. Ну, буває так, що інтелектуальні люди, як Слава тобі приждав, починають надміватися. От, от... от це також мене якраз хотів додатково запитати: що може бути навпаки, що людина може... завдяки інтелектуальному розвитку навпаки від, відштовхує духовність і е, інтелект знання стають, якщо так сказати, біблійною термінологією, ідолом. Есть такое, я это наблюдал неоднократно, и пытался даже анализировать себя. В какие-то моменты я поддаюсь на это. Вот я знаю, значит, ага, я эксперт. Но ну, не совсем. Настоящее знание, вот опять же, настоящее библейское знание, оно всегда смиряет. Потому что э, тот, кто начитался, владеет морем информации, и все, это лишь ну, человек, там, не знаю, как дикарь с бусами. Он взял что-то, но надо же этим управлять. А когда ты этим управляешь, от этого должны строиться отношения, должно в обществе становиться лучше. Если этого нет, ты не Божий человек, к Библии ты отношения не имеешь, и Бог таким не благоводит. Все логично. Такое питание Что на вашу думку, вот какие речи, конкретно практичные, какие-то спорады, сприяют интеллектуальному развитку? Ну, я думаю, с одной стороны, Теоретическое накопление какое-то, ну, чтение. Да? Человек читает, обогащается. Так, читание. Читание. Людина хоть трошки мая читать. Так, общение. Спилкувание. Да. А, когда, ну, что оттачиваются оттачивается мнения. Одно дело теоретическая информация, полученная из книги, другое, то, как человек ее другой воспринял. А, обговорение. Да, вот этот момент. Ну, в моем случае этот проект «Что, где, когда» позволяет культивировать знания, не бежать от него, не пытаться поставить за добродетель там, молитву и посещение церкви, но еще интересы э, нематериальные. То mm -hmm. есть даже светский человек может ценить нематериальные интересы, читая э, книги. Вот. Поэтому э, э, у нас не просто интеллекту, ну, интеллект, мы еще играем. Игра ⁇ это э, сфера уже не мозга, а сфера чувств. Угу. Сердечко работает в этот момент, кровушка бежит, испарина, все это воспринимается физически. Ну мы люди как бы цельные, мы не компьютерные программы. Значит, нам нужно что-то, что мы переживаем, чувствовать. Поэтому создаем именно игру. Вот этот драйв, вот этот азарт. Это хорошо, если оно грамотно контролируется и знания хорошие в этот момент. Поэтому, когда мы про... вот в игре что-то происходит, оно прописывается на уровне физическом. Быстрота реакции, умение вы, вынимать из э, большого текста ключевые слова, умение отвечать на вопрос, а не цитировать, что там прочитал из, из энциклопедии или из Библии. То есть эти вещи, они очень практичны. Человек это сделал в игре, потом он начал это делать в жизни. Мы все с вами научились многим вещам в играх. Мы же росли, детство было, мы все играли. Если бы кто-то в дет, э, когда мы были маленькие, нам сказал, ой, да это детские игры. Нет, для нас это все та детская игра в 3-5 лет, это было все. Мы прошли образование через это. Поэтому я считаю, что игры это очень полезно. Посмотрите, у нас на телеканалах сплошные игры, реалити-шоу, все основано на конкретном опыте, не просто лекции. Поэтому это очень полезно. Вот вы представляете самое-таки, как бы, и интеллектуал, Який пропонує розвиватися різнобічно, тобто читати різну, так, я розумію, для загального розвитку, так, цікаву літературу. В той же час ви представляєте, як би інт... духовну інтелектуальність. Тобто Біблія є частиною цього інтелектуального розвитку. Проблема в тому, що багато людей не сприймають Біблію як саме ту книгу, яка інтелектуально розвиває. Вони думають про інтелектуальний розвиток. Що стосується технічної літератури, художньої класики, ну мистецтво, мистецтво, історія, mm -hmm. біблія це книга релігійна, а для багатьох людей не завжди релігія, інтелектуальний розвиток це одне і те ж саме, тому що на жаль, особливо люди-інтелектуали, у них уявлення, що якраз недалекі люди з віруючими релігійними, і саме Біблія цьому сприяє. Як ви скажете, Біблія є тою книгою, яка допомагає е, інтелектуально розвиватися? Е, разом з духовністю. Але от саме цікаво в цьому mm -hmm. сенсі вот питання буквально несколько лет тому для мене був ключовим. Я розмишляв, і ответ дуже достаточно простой. Тут я беру как бы на уровне обывательском, без всякої філософії або історичних выкладок, Я просто узнал о том, что есть такой был великий ученый Рене Декарт, который считается отцом классической науки, который в своих размышлениях у него они пронумерованы. Вот в третьем размышлении он говорит о том, что Бог есть. Он начинает логическое размышление и настолько грамотно вот этим философским научным э, языком излагает, что Бог на самом деле существует. Конечно, в это тоже нужно поверить, но он это сделал теперь возник вопрос если отец классической науки основной из своих трудов ставит с целью доказать существование бога нелогично признавать науку и при этом отрицать существование бога угу. либо вы назовите что Декарт, он первый невменяемый человек также ломоносов также ньютон и все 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 ну кто читал писание либо тогда уже воспринимайте нормально. Нельзя, знаете, повыбирать у Декарта, там мне это нравится, а вот это не воспринимаю. Угу. Дважды четыре система координат работает. Это вы принимаете, потому ну, что вам это выгодно. Почему не принять Бога? А, невыгодно, потому что пред Богом надо смиряться. Бог он посильнее будет, да, его надо уважать, Он творец. Угу. Не каждый человек это хочет, каждый хочет мнить себя Богом. Все это логично. Это эгоизм. Универсальный, тут религия, не религия, это всех касается. Поэтому для меня Библия, она самая логичная книга. Если Ньютон почитал или Ломоносов почитал, пишет от этого стихи, восклицает и идет, потом делает опыт и пишет законы, которых в том столетии вся наука основывается, значит Библия ему не помешала. Она не сделала его тупее, она не сделала его отшельником, монахом. Все нормально. Просто логично, нормально, значит я могу почитать. Я читал много раз я убеждался, что Библия работает ну, от и до. Ну, хотя бы та же финансовая система. Ну, заповедь говорит, не кради. Mm -hmm. Значит, не бери то, что не твое. Идешь в банк, берешь кредит. Что ты сделал? Ты взял не свое. Вот и получаете. Вот он мировой финансовый кризис. Mm -hmm. Все упиралось в пару слов. Почему не послушать? Ну хорошо, убедились несколько раз создали кризис мировой. Теперь выгода есть. То есть примеров таких десятки и сотни. Опять же, надо преодолеть этот барьер, предубеждение. У нас більше стереотипів, чим і реально, Угу. знаємо. Таке питання. М -м, останнім часом я спостерігаю таку картину, коли е загальна маса людей, світських людей, вважає віруючих людей людьми темними, якимось такими не зовсім грамотними. Зовсім не інтелектуалами. От ви є таким хорошим яскравим представником з одного боку, віруючої людини, а з другого боку, людини, ну, розвинутої, грамотної. Та? Тому мені цікаво, звідки взявся оцей неправильний стереотип. Чому вважають, що от віруюча людина і віруючі люди, вони такі, знаєте, якісь ну, такі, пішли в віру чи стали віруючими, тому що от вони такі. Здесь пару слов, допустим, от Владимира Семеновича Высоцкого. «В церкви смрад и полумрак, одеяки курят ладан, нет, и в церкви все не так, все не так, как надо». То есть представление о верующих создали сами верующие. Поэтому это их проблема. Да? Это один момент. Второе. Религию воспринимают слишком мистично. Мистики много. Помолился, бах, ответ. Раз, чудеса и так далее. Но не всегда чудеса. Сколько молящихся, не получающих ответа. Не надо религию делать фантастикой и мистикой. Поэтому есть люди, которые слишком сильно верят, настолько, что они отрешаются от знания. Бог сказал, на земле надо жить хорошо. Царство Божие на земле должно где быть. Внутрь вас есть. Сделали это, все будет нормально. Интеллект будет, все. Если вы живете там, где-то в небесах, то на земле у вас будет раздрай, бедность, тупость, глупость. Вот эти вещи будут, если ты, мозг у тебя оторвался от земли. Вот и все. А помнишь, мы... Добре, нас, в принципе, я хотел не задать запитание, но уже часу не мая, на жаль. Мы... Дякую вам за те, що ви були з нами. І от, підсумовуючи, що б ви порадили нашим слухачам про те, як би вони мали збудувати свою, розвивати свою особистість, включаючи от інтелектуальний розвиток, духовний розвиток. Чому як в цьому допомагає, допомагає саме Біблія? І скільки місця займати, скільки часу цьому приділяти? Іскати для читання Біблії не стоїть, можна виділяти. Железно виділяти це время і тогда Будет. Ну и искать всегда э, качественных продуктов. Мы же в магазин идем, просроченные не берем, мы же не берем, э, не любим китайские товары. Да? Почему э, люди позволяют себе воспринимать на слух, на визуально э, дешевые вещи, дешевые программы, дешевую музыку. Если ну, элементарная народная мудрость, это место пусто не бывает. То есть у меня ограниченный объем информации в голове, как в любом компьютере. Почему бы туда не загружать только отборное, угу. сортировать, проверять. Если ты следишь за этим, а не просто пультом перебираешь, то у тебя остается лучшее. Ты настоящий гурман интеллектуальной и любой информации. Спасибо. Ну что ж, на этом мы будем завершивать. И хочу бы сказать нашим глядачам, будьте мудрыми, выбирайте, развивайтесь и взрослите. До побачення. Счастливо. Всего доброго.